температурах мы э, выключаем потребление газа, но продолжается циркуляция теплой э, подогретой воды, поэтому помещение сохраняется э, комфортная температура, а ночью мы опять ну, ночью э, в 16, 17, 18 часов, не больше 18 часов включаем да? котельные и таким образом сохраняется необходимый режим Помещения в помещениях с значит, отоплением. Э, потребление газа идет, потребление электроэнергии тоже, воды соответственно. Но на сегодня, в этом месяце, предприятие пока что еще за энергоресурсы, кроме электроэнергии, сверхлимитной электроэнергии, пока что еще не оплачивало. миллионов девятьсот тысяч и полтора миллиона мы уже нашли это на полтора миллиона мы нашли уже газы в этом отопительном сезоне с первого начиная с первого числа. Значит, для того, чтобы справиться с этими долгами, ну, такие долги не только у нас, я уже говорила, рассказывала, есть соответствующие постановки кабинета министров и сейчас между нами и нафтогазом. Значит, была и уже в Киеве мы договор на этот вексельный зачет на погашение межтарифной разницы долга за газ за предыдущий год, за 2012 год. Впереди у нас еще такая же, такая же процедура по 2013 году. И есть надежда, что основной массой долгов мы... Таким образом рассчитаемся, потому что я уже тоже называла эти цифры. Наша внешняя разница предприятия нашего.